На укулеле акула играла и утонула. Зебры тревогу забили, сразу полморя отпили. Прибыли белки-подружки и зачерпнули по кружке. На шум прилетел пеликан, дал крокодилу стакан. Все потому, что ему даже ведро ни к чему. В клюве у пеликана поместится пол океана. Волки пришли в одиночку, каждый испил по глоточку. В полдень приехали кошки, кошки несли поварешки. Следом бежали косули, море налили в кастрюле. 22 орангутанга воду качали из шланга. Выпить последнюю каплю вызвали старую цаплю. Все постарались и вскоре, вот и закончилось море. Глаз приоткрыла акула и удивленно зевнула. «Благодарю вас, ребята. Близится время заката. Я обещала енотам польку играть по субботам. Раз вы пришли в этот час, рада сыграть и для вас». Зебры, косули, бараны, зайцы, бобры, пеликаны, страусы, львы, мартышки, кролики, кошки, мышки, волки, еноты, газели плясали под акулеле. На музыкальном просторе весело булькало море. Утром проснулась акула. Это был сон! И вздохнула. Стоп. Вот так оставить. Вот.